День это количество составляет 8384 учащихся. Это и дошкольники, и школьники, и безусловно студенты. Если говорить в пропорциональном отношении, конечно, больше всего школьников это почти 5,5 тысяч. Безусловно, очень много в этом году, и это абсолютно новая была для нашего региона ситуация. Поступило в вузы нашей области студентов из Донецкого и Луганского региона. Это количество составило более полутора тысяч учащихся. И также в последнее время, в конце года, в летний период, было переведено 312 студентов к нам в ВУЗы. Это студенты также из Донецкого, Луганского и регионов, и Крыма. И также хочу сказать, что на сегодняшний день у нас в области обучается 359 временно переведенных студентов. Эта процедура, как вы знаете, была разработана Кабинетом министров 27 августа. Вышло распоряжение Кабмина, которое позволило в упрощенном режиме ребятам из Донецко-Луганской области буквально по заявлению, по предъявлению документа удостоверяющая личность попасть в вузы нашей области и обучаться временно обучаться вместе с остальными студентами в вузах нашей области. Там есть определенные ограничения, не более пяти человек должно быть в группе, но вы знаете, ситуация такова, что в некоторых вузах даже этот лимит численности превышается. И Конечно же, данные вот этих вот ребят, которые временно являются временными студентами в нашем регионе, они должны они, их данные должны быть внесены в единую базу данных образования. Без этого, к сожалению, никто не сможет обучаться ни в каком регионе, потому что это данные, которые заводятся на каждого студента в каком угодно регионе. Я хочу сказать, что безусловно есть проблемы определенные, они связаны с тем, что иногда не хватает мест в общежитиях, но ситуация такая, что руководство вузов идет навстречу, договариваются э, вузы между собой, там, где недогруженное общежитие. Ну, к сожалению, таких очень мало сейчас. Э, договариваются, чтобы поселить ребят в вузах других, э, в, в общежитиях других вузов э, и таким образом как-то помогают. Потому что вот в распоряжении Кабмина 27 августа там по поводу общежития, к сожалению, не был регламент никакой прописан. Бывают такие ребята, которые, к сожалению, в связи с такой тяжелой, тяжелой ситуацией, они переехали, у них буквально ничего не было. Ну, в этом случае помогают, помогает и штаб, помогают и сами студенты тех вузов, где оказываются ребята. Ну, в конце концов, даже такая ситуация была, что сотрудники департамента тоже помогали одной студентке-сироте. Я хочу сказать, что хотел бы дать еще телефон соответствующего отдела департамента, в которой можно обратиться по всем проблемам, которые связаны с переводом студентов. Это 770, 80, 29. Если что, можно свободно звонить, обращаться, приходить, и мы всех примем и никому не откажем.